из какой-то песни. Там. Улыбка воспоминания озаряет уставшее лицо ярким солнцем. У резких перемен, боли и умиротворения не существует имен, как у редчайшей внутренней перелетной птицы. Чувство, что дробит кости, как ни странно, не порождает стыда. Игры разума создают сладчайшие небылицы. Вы прошли голову неожиданным гостем и неосознанно остались там навсегда. Мне не хватает запаха, что с наркотической силой породил зависимость и отзывается теперь жесточайшей ломкой. Сердце очень колко от спасительных мыслей о вас. И теперь, укрываясь, словно пледом любовью, что быстро успела родиться, веселая днем я подвываю тихонько. Каждая нота и каждая строчка летит к одному адресату. На разные лица охота не может помочь мне, ибо место уже запечатано. Не держала ни единой минуты, но сама до сих пор скручена проволокой, что режет с отдачей салюта и не отпускает смешного виновника сладких мучений. Я не стану просить прощения за то, что скучаю дико, по силе неповторимого взгляда, что забивает дыхание и стреляет в самое сердце удивительно мерно. Солнце мое, вы будете вечно гореть, пусть даже с самых дальних миров. А пока я живая, хотя бы на треть, не устану вливать вас в каждую строчку. За счет моих сил след вам пророчу до точки длиной многоточия. Если попаду под настроение исключительно сегодняшнего времени. Суточная жизнь — наш краткий миг длиною в вечность. Прыжки по граблям в союзе с безупречностью всего, что действительно бывает важно. И клянусь, готов я быть отважным, терпеливым, красочным сатиром этой крайне странной нашей жизни. Я пожизненно неприхотлив в общении и действиях. Я ничего не жду. Точнее, жду, но безопасно для тех, кто не согласен с переменами истории. Я не лезу в территорию, ведь прав, как обычно, не имею. Я уже привык, смирился. Но ты пиши, когда холодно и жарко. Я сорвусь на самый дальний угол парка, пропитанного четырьмя следами, живыми призраками и часами, что часто повторяются во снах. Сорвусь. Я окажусь на поднятых мостах в любое время дня и ночи. Я точку наделяю многоточием. Давно на старте я.